Питання затвердження грошової оцінки земель є актуальним для усіх городян, зазначають фахівці. Адже наповнення міського бюджету на третину залежить від плати за землю. Підприємці, які зібралися у муніципальному центрі послуг, саме є платниками цього податку. Той факт, що публічні слухання були зірвані, їх обурює. Професор приїхав к нам, привез консультантів, готувався до докладу. Група людей, непонятно яких. срывает все это дело. Мы их абсолютно не знаем. Надо обдумать, обсудить, принять решение, учитывая множество факторов. У нас город 100 километров, они все разные, эти коэффициенты. Но они должны быть, потому что это палка о двух концах. С одной стороны, вы, кто-то не додал денег, какому-то бизнесу меньше платить, но, ну, кому, но, но не додал, ему больше, ему прибавилось, а Бюджету не, не, не достает. Вот и все. Не должно быть нетерпимости какой-то. Ну и самое главное, что мы же не улучшаем от этого ну, свою жизнь. Наоборот, когда мы сможем эти вопросы услышать, обсудить, задать их, ну, я рассчитываю, что услышат и нас. Поэтому я отношусь, например, негативно, ну, когда происходят такие события. Я считаю так, что у нас на сегодня, например, в чем мы отстаем? Мы отстаем в то, том, что в наших бюджетных всех документах отстают вопросы роста доходов. И роста доходов населения привязаны абсолютно к тому, какой доход будет в бюджетной сфере. У учителей, у врачей, там, работников коммунальных услуг и так далее. Мы, предприниматели, попросили встречу, инициировали встречу с представителями разработчика, институт, с представителями института, которые должны были приехать на публичное слушание. Да, они приехали, но, к сожалению, мы не смогли их услышать. Мы физически не смогли просто пообщаться с представителями. Нам многие вопросы непонятны. Непонятны, как определены зоны, непонятна стоимость в определенных зонах. Но это стоимость в определенных зонах города важны. Потому что на сегодняшний день предприниматели Ингулецкого района, предприниматели Центрального городского района и предприниматели Терновского района платят одинаковую сумму. Но это же несправедливо. Не, не несправедливо с той точки зрения, потому что экономическая эффективность бизнеса, мы понимаем, даже вот взять простой пример рынок. Рынок в Ингулецком районе работает два дня или три дня с 7 там, до 11-12 часов, тогда как Центральный рынок и рынок Судгор работает каждый день, вроде понедельника. Естественно, оборачиваемость ресурсов у предпринимателя чуть выше. Да, сейчас экономика страны, ну, понятное дело, обоснована, предприниматели имеют меньше дохода. И каждый из нас, предприниматели, сейчас борется за то, чтобы ну, сэкономить свои средства или же оптимизировать да, платежи. В общем-то, задача сегодняшних публичных слушаний и была, чтобы мы смогли понять, разобраться, сколько мы будем платить. И на те моменты, где мы можем повлиять, мы можем повлиять. А повлиять мы можем на понижающий коэффициент. Грядет еще индексация. Да? То есть нам увеличат еще, индексируют наши платежи. А если они увеличатся на те платежи, которые мы платим сегодня, эта сумма будет неподъемная. Поэтому для нас важно договориться о том, чтобы принять минимальный коэффициент. Поніжаючий і, звісно, прийняти цей регуляторний акт для того, щоб ми змогли з 1 января нормально починати прозрачно Обговорення проекту міської ради про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земель міста Рогу триває до 3 квітня. Усі пропозиції до його положень слід надавати до міського управління земельних ресурсів.